сука! Считаешь, я должна оправдываться это? Мне не понравилось то, что ты сказал. Присматривал ватненький мотоцикл. Куда он едет? Дополнительных мотиваторов доходов, оценочных доходов и превышения фактической цены над 40 баксами. Но в случае понижения цены на нефть ниже 40 баксов, министерство будет... Все. Что, мамуленька, успокойся. Ой, Блин. что твой плюс? Ух, идиот. Ух, ух, ух. Ух, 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 ух. Ух, Ёшкин кот. Право доверять СС-100. А вдруг мы все давным-давно же как Ругер, только не знаем об этом. Перед тем, как сплести косички, волосы для близкой фиксации как следует смачивали квасом. Вспомни кое-что о напитках. Одна из многочисленных пяти... И стопновые вот мне окна сразу. Коматный. Да. Вообще. Мамочка! Ты ударилась? Нет! Ой! Зачем? Так, все нормально, выходим из машины. Охуительно.
опа. Вот так. И уехал, елки-палки. Ой, мамочки. Что, опять? Ой, смотри, что там. Димыч же отдать надо. Он должен пропустить. Твою мать! Там же сколько там человек, 2 человека осталось где-то. Твою мать! Вот придурок-то! А как? Куда он прыгнул-то? Молодец, Сань. Сука! Твою мать! Что натворил? Он уснул. Охренеть, усадил. Садил гранту. Рот, а? Он горит. Твою мать. Бля, пиздец. Конченый, блядь. Мы сегодня говорим больше об эмоциях, о любви. Как казахи, многоженцы казахи, официальные многоженцы, которые доказывают свою любовь, должны они доказывать, что Ух ты! Это он проскочил. Вообще, что дебилы, блядь, сигналит.